Вот уже 21 год собираются участники водного похода «Жигулевская кругосветка» в лесу в районе города Тольятти. Разжигают костер в память о адмирале Жигулевской кругосветки Юрия Маслова. То давление, то коленка, то желчный пузырь вылезли. Как, короче, с Леной связался, Лена его забила. Мороз минус 10, греем пирожки. А это у нас экс-адмирал Жигулевской кругосветки Николай Шестерин. Вспоминает Юрия Маслова. Вычерпывали 21 год. Мы живем. Там вода проточная. Из ведра. 21 год. Обалдеть. Походу уже сходили, его нет. А там, но помню, пока мы его помним, он живет и живет, тоже не хотел, и живой, и живет вместе с нами. Да. Пожарный водоем. Они были, в интернете, там они как-то пароли нашли, они эти самые, которые там трубады, они 60 тысяч метров по интернету. Что подарит тебе в пути Жигулевская кругосветка, не раздумывая, иди, ты увидишь такое редко, что подарит тебе в пути Жигулевская кругосветка. До конца ты ее пройдешь, и получит душа и тело все, что в этом пути найдешь. Так что стоящее это дело, не раздумывая, иди, ты увидишь такое редко, что подарит тебе Жигулевская кругосветка. Не раздумывая, иди, ты увидишь такое редко, что подарит тебе в пути Жигулевская кругосветка. Я же его видел. Лохматов, помните? Галка, помнишь, Лохматов был? А он что? Ветераны Жигулевской кругосветки вспоминают былые походы. Мы навсегда, через годы, через расстояние, на любой дороге, стороне любой, песни ты не скажешь до свидания, песня не прощается с тобой, песня ты не скажешь до свидания, песня не прощается с тобой. Лютый холод, песня нас с тобой согреет, жаркий полдень будет как вода, только песня ведь и слушать не умеет. А это господин Мамедов, он же вице-адмирал Жигулевской кругосветки. У нас мотивация есть, у нас есть как бы чувство друг друга, чувство локтя. Мы знаем, что всегда, в случае чего, всегда мы увидим друг друга, получим, как бы знаете, это энергетику, какую-то вот положительную, все получим. Поэтому и этому еще свою вот маленькую лепту добавил маленький человек,
Георгий Павлович Маслов. Вот он уже сколько лет, 20-21 год, в прошлом году меня не было. 21-й. Вот он, вот зараза, а сколько народу собирает каждый год? Каждый год собирает. Да. Еще не Всё. все пришли, Саша. Когда я, В прошлом году, знаешь, сколько тише, не перебивай. когда я был еще жив, был в 92 году, я свой ял назвал адмирал Маслов. Ну, Да, дворяне, адмирал Маслов. Да, было. Мамедов, ты раньше меня что-то хоронишь. Я говорю, Маслов, ты для нас живее всех живых, мертвее всех мертвых. Он сначала, конечно, ах ты собака, опять тут что-то вот такое. Чтоб там не было Маслов, мы тебя слышим, ты, наверное, нас тоже слышишь. Слышит, он слышит, да. Будем, чтобы Он живой, пока Да. мы его помним. чтобы на небесах, чтобы его окружали в райском саду. Да, уйдет, Все всем такие передадут. там кури, гури, там красивые. Блондиночки. Друзья подтягиваются туда. Друзья, ребят, И давайте. я адмирал Маслов. Да, ребят, давайте мы туда еще не спешим. И он пока здесь загребной. особо Нет, пожелаем. поживем еще. Меридианы, но нигде таких пунктиров нету, по которым нам бродить по свету. Анатолий, иди сюда. Знаю, есть неизвестная широта и широт, где нас дружба чудесная непременно зайдет, и узнаем мы тогда, что смело каждый брался за большое дело, и в местах, в которых мы бывали, люди в картах мира отмечали, кто бывал в экспедиции, тот поет этот гимн. Его по традиции называем своим, потому что мы народ горячий, потому что нам нельзя иначе, потому что нам нельзя без песен, потому что мир без песен тесен, потому что мы народ горячий, потому что нам нельзя иначе, потому что нам нельзя без песен, чтобы в сердце не закралась плесень. А так, что, вот я, давайте так, чтобы дома сейчас утра не делаю, я не могу обмануть. Надо уже держать немножко. Нет, нет, я вру. Я вру. Отлично. Я уже написал. С тобой песня ты не скажешь до свидания, песня не прощается с тобой. Ну вот и подходит к концу этот день. Костер удаляется и медленно затухает.